Было бы здорово сходить куда-нибудь вместе. У тебя красивая улыбка. Все точно. Печенька не врет. Я призрак. Каждое утро я просыпаюсь в новом теле. Обычно это мой ровесник, находящийся где-то неподалеку от предыдущего. Я никогда не попадаю в одно тело дважды, и я никак не могу это контролировать. В тот день, когда ты встретила Эми, я была Эми. А когда ты ходила на пляж с Джастином, я была Джастином. Это невозможно. У тебя красивая улыбка. Эй, это я. Каждый день твоей жизни ты открывал глаза и... И просто старался достойно прожить день за этого человека. Откуда ты взялся и какой ты на самом деле? Когда-нибудь я покажу тебе свое настоящее лицо. К твоим перерождениям невозможно привыкнуть. После встречи с тобой я больше не хочу исчезать. Какая ты счастливая. Спасибо. Я влюблена в того, кто каждый день оказывается в новом теле. Возраст тот же, но это всегда не похожие друг на друга люди. Этот очень яркий, прекрасный, тот добрый, смешной. Фрик? Ты больше, чем человек. Майкл, мы на самолет опоздаем! Моя семья сегодня уезжает в Гонолулу. Если я улечу, то завтра проснусь с кем-то, кто не сможет вернуться к тебе. И кого ты не сможешь найти в людях вокруг себя. Мне пора. Погоди! Стой! Да кто это такой вообще? Я забираю у Александра его собственную жизнь. Так не должно быть. Что ты хочешь сказать? Если мы останемся вместе, получится, я украду чужую жизнь. Что-нибудь придумаем. Хотел бы я в это верить. Что станет с твоей жизнью, если твоим самым близким человеком буду я? Знаешь, я думала, что ты не вернешься. Я бы никогда не ушел. Как ты не уходишь каждый день?